Я уже, наверное, как две недели просто головой в финале Кубка 4. Это для меня определенная мотивация, потому что я еще не становился обладателем Кубка Украины. И многие ребята тоже в нашей команде не становились обладателями Кубка. И это определенная сильная мотивация. Тем более у нас соперник «Химик», на которых у нас есть зуб. Потому что мы две игры проиграли, и мы в такой борьбе сложной. И я думаю, что настрой будет очень боевой. Шансы всегда есть, просто все зависит от нас. Главное показать уровень хорошего баскетбола, и чтобы было взаимопонимание на площадке. Я думаю, что если мы выйдем в хороших кондициях и хорошо уверены в себе, я думаю, все получится. Мне вообще без разницы, когда играть с химиком, просто я хочу выиграть кубок и на этом все, потому что мне не принципиально играть с химиком в полуфинале или в финале. Хочется как-то привлечь больше людей к баскетболу. И, может, вот некоторые рекламы финала Кубка, там само, вот само название финала Кубка баскетбола, там Украины. Сейчас ситуация не очень в стране. Хотелось бы привлечь больше людей, чтобы они приходили на баскетбол. Может, это как-то их призовет, и будет больше людей на трибунах. Хочется, чтобы все-таки мы играем, можно сказать, как дома. И хочется, чтобы почувствовали мы свою домашнюю поддержку. Я надеюсь, что на чемпионате Европы у нас останется Майк. И я думаю, что ему тоже интересно, на каких, в каких кондициях и на каком уровне мы сейчас находимся, потому что там все многое зависит из и химики много сборников, и в будильнике. Поэтому я думаю, что они будут смотреть. И я думаю, им самим интересно сейчас, в каких кондициях мы находимся.